дружок, добро пожаловать в сказочный мир. У меня есть для тебя сказки, песни, стихи, скороговорки. Нажимай на кнопочки. Ежевику ел енот, широко разинув рот. Еж под елкою сидит, еж ежихе говорит. Жираф живет в своем саду, жираф жует свою еду. И непослушный котенок. Жила на чердаке семья кошек. Мама, папа. Каша из топора. Случилось солдату идти на побывку через деревню. Как щенок уснуть не мог. Жил-был щенок. Прыг-стоп, слышит звонкий голосок. Дружно буквы встали в строй, пропаем мы их с тобой. Вам, ребята, это нужно знать, правила дорожные понять. Конфетка станет вкуснее, если поделишься ею. Одежда должна быть, ребята, всегда опрятна и не помята. За столом едят друзья. Баловаться здесь нельзя. Не кривляйся. Грабли грести, метла мести, весла вести, полозья ползти. Лена искала булавку, а булавка упала под лавку. Носит Сеня в сене сено, спать на сене будет Сеня. Пекарь пек пироги в печи. С тобой очень весело играть. Приходи опять в гости, когда соскучишься. Пока!